больше, блядь, 5 человек туда нахуй не лезет. Да. Не, конечно, жесткий. Где он уебался? Справа. Вот тут где-то упал. Он горит ниже. А бать он не должен стоять. Я на таверах никого не вижу, слышишь? Я не вижу. Они внизу, наверное, караулят. Сука, нас двое, хуёво. Ну да. Ты Я вижу, вижу, вижу. Да, стреляют. Там вторая вышка. Ага. Я с калашом. С другой стороны тоже. Вась. Короче, они на двух вышках, слышь? Где лук? Вася. Забирай меня там. Вот он. Ты видишь, где он? Да, вижу. Вот этот он дом. Это всё, сзади, слышишь? Попал по мне. Тут дверь, слышишь, Вася? Тут сзади дверь, они могут выбежать. И Сейчас его убью. сейчас я спальник кину. Я заряжаю. Блять, лаги, ёбаный. Фу. Ох, сука! Слышишь, ты живой? Да, да, а ты? Где ты? Я сзади. Не, туда выходите. Нехуй туда выходить, слышишь? Я спальник кинул себе. Блять, нас сейчас буху прикрывать. Вась, пошли отсюда. Нам пизда тут сейчас будет. Пошли. Мы не заходим, слышишь? Хуя. Иди сюда. Где стреляешь? Да, да. С другой стороны еще. С правой стороны, Вась. Сверху стреляют, походу. Блядь, сука. Надо кемпера того ебучего, он без антикеда, надо ему кэт ебать. И пойти залутать это. Так, а где лут, Вась? Там где горит. Слышь, Вась, мне кажется, что мы там не пройдем. А ты где, Вась? Я сверху. А где сверху? На горе? Надо уйти, слышишь? Надо уйти эту хуйню. Сзади, я попал в одного. А внизу ты бежишь? Нет, а сверху на этом. А он к луту бежит, он не. Попал по нему. Убил? Да. Тот, который на этом. Убил того, что бежал, да? Да, да, да. Надо будет ту их сзади. Убил кемперов. Ну, я ему кэп запилил, блядь. Вась, нас могут обойти. Дал шот.
Надо бежать к ящикам, слышишь? Это к луту, да? Да, там ящики там перед ним. Беги туда. Левой стороной или правой? Прямо просто беги, но мантуй, я буду тебя прикрывать. Правой башни никого не будет. Хорошо. Я обхожу их сзади, короче. Ящики там прямо там, где тот круг. Я понял. Операция. Я снимаю вас. Я снимаю на. Никого не вижу. А может залагало? Не думаю. Вижу. Вижу кемпера. Он голый, слышишь? Добрался, Вась. Забирай его. Ну дай только бегай, куда летал. Я хилю, что не спали. Турелька. Блядь, Рецепт. что там еще? Да, меня лагает почему-то. Я не вижу кемпера, не вижу кемпера. Уходим, Вась. Забрал все там? Да. Птишек не было. Уходим, Вась. Худи, я здесь там. Там только турель была? Турели, лушаки, прицелы. А патроны забрал? Не было патронов. Да, а ты тот труп залутал? Какой? Там чувака тоже ты убил. Нет. Днем вниз. Блять, иду назад. Кинься полностью. Я сейчас... Это Бил. Да, Это стреляет, я не знаю, что. я понял. Вася, я иду его лутать. Прикрой меня с вышки тот. Я не вижу лучше, не вижу чувака. Тот, который на вышке, прикрой меня. Я не вижу его. Это ты внизу? Я. Ты идешь по мне? Да, это я. Вась, ты его видишь? Вот так. Это... Вась, ты видишь тут того чувака? Ну? Да, Да, вижу. лутай его. Худи, сейчас прикрою. Сверху, прикрой. Вась, лутай. А где лут? Ты видел? Есть? Я прикрою. Ходи, прикрой. Я прикрою, слышишь? Все, уходим. Бать, вы красавчики. Вась, хилься. Хилься. Тебя подхилить? Все, отлично. Операция завершена. Мы где-то проебали там слишком, вроде бы. Думаешь? Какие ники, Не было. Вась, там было 3 ящика и по 3 шмотки. Нет. В одной подожди, в одном ящике была одна турелька и 2 слота пустых. О, слышишь, тут эта хуйня работает. Короче, я снимаю паузу.